Алтайский край и Республика Алтай, несомненно, одни из красивейших мест России. История хранит множество имен путешественников этих мест. Одним из них был Петр Александрович Чехачев, русский путешественник и исследователь. В 1834-36 годах он совершил ряд поездок по странам Ближнего и Среднего Востока, побывал в Испании, Португалии и Северной Африке. В результате этих исследований Чехачев написал большую исследовательскую работу по геологии Южной Италии и Южной Франции. В 1842 году он начал изучение Кузбасса. Чехачев собрал и обобщил сведения о месторождениях угля, начиная от берегов Кандамы, Мрассу и Усы на юге и кончая берегами Ини на севере. Он составил новую геологическую карту бассейна, на которую нанес площадь распространения угленосных отложений. О путешествии в Алтае и пойдет наше сегодняшнее повествование. В 1842 году Петр Александрович отправляется в экспедицию, которая охватит территории современного Алтайского края, Республики Алтай, а также Кемеровскую область. Отправной точкой был назначен город Барнаул, где после тщательной подготовки экспедиция вышла, пройдя через Бийск, село Иконниково, а затем через Сетовку, Нижнекаменск, село Алтайское и Сарасу, вышел в Чергинское, где в реках Криште, Кызылгае, Шебелинке нашел россыпи золота. Двигаясь вдоль реки Урсул, он находил очень много признаков залежи золота. Хочется заметить, что в этот период экспедиция могла литься среди прекрасные события природы – цветение моральника. На месте впадения Большого Ильгумея в Катунь ученый встретил глыбы и валуны сиенита, диорита, гранита, горнштейна, яшмы, белого кварца, глинистого и слюдяного сланца. Все эти глыбы имели закругленную форму. На пути в долину Сальджара путники видели, как складывались горы, сложенные известняком белого и серого цвета, в которых залегали вертикальные плиты черного кристаллического известняка. В небольшой речке Чебит Чехачев обнаружил в достаточном количестве признаки золота. Спустя 100 лет советские геологи откроют там месторождение ртути. 27 мая экспедиция оказалась в высокогорной Курайской степи. Горы, окаймляющие просторную Курайскую долину, состояли из глинистого кварца, очень плотного и сильно пропитанного окисью железа. 28 мая путешественники добрались до лавок бийских купцов, представлявших небольшую торговую факторию Кош-Агач. Дальше путь путешественников был труден, так как дальше этих мест мало кто ходил. Исследуя геологическое строение Чуйской степи, Чехачев использовал такой способ, как бурение. При бурении он первым из европейских ученых обратил внимание на явление вечной мерзлоты, характерное для высокогорного Алтая. Можно сказать, что Петр Александрович Чехачев первым открыл явление вечной мерзлоты на Чуйской степи, горные плато и плоскогорья юго-восточного Алтая. 2 июня исследователь достиг Салюгемского хребта, вершины которого были покрыты ледниками и снежниками. Среди пород этого хребта преобладал глинистый сланец, включавший железный колчедан. Иногда он сменялся слюдяным сланцем, насыщенным серебристой слюдой. 5 июня экспедиция с трудом дошла до озера Джулукуль, колыбели Чулышмана. Исследовав исток Чулышмана и обогнув с юга горы, экспедиция двинулась к реке Башкаус. 14 июня экспедиция переправилась через Чулышман. На правом берегу реки Чулышмана, между его притоками Яланду и Чиланду, Чехачев обнаружил смесь квасцев и каустической соды, которая покрывала бугристой блестящей рыхлой корой каменные глыбы. Исследуя берега реки Чульча, экспедиция нашла залежи железной руды. На берегу озера Чульча экспедиция закончила свой путь. Впервые было проведено такое комплексное исследование горной страны. Составлена карта обследованного района, которой пользовались все исследователи до начала 20 века. Чехачев составил много ценных рекомендаций и предложений по поводу хозяйственного использования естественных ресурсов Горного Алтая, его недр, земель, на которых, по мнению ученого, с большим успехом можно было заниматься земледелием, скотоводством, добычей руд и разными промыслами.